Ждем, ожидаем. Байке. Ассаламу алейкум. Как ваши дела, Байке? Чё? Как настроение? В условиях карантина? Yaxshi. Спасибо вам большое, что вы нашли время свое драгоценное. Да, уроза Розолар кабул болсын, Байке. Как проходит Розо? Первый немножко так вот непривычно, но войдем в колею скоро. Аллах ярдам берсин, Аллах кабул кылсын. Я рад вас видеть, Байке. Наши зрители очень много раз просили, когда мы проводили собеседование, много наших зрителей спрашивали именно вас постоянно, можно Асхар Байкена. Ну и вот Аллах услышал их просьбы и дуа, и вы хорошо, что не отказали нам в проведении такого, потому что молодежь очень сильно нуждается в советах таких, скажем, очень серьезных людей в нашей стране. Спасибо вам, Баке. Позвольте, я вас немножко представлю. Асхар Баке. Для наших телезрителей на данный момент нас сейчас видит 1137 человек одновременно. Вам большое спасибо, наши зрители. Уважаемый наш Аскарбек Салмбеков, Аскар Байке, общественный деятель, также меценат, основатель торгово-рыночного комплекса Тордой, почетный президент ассоциации Тордой, обладатель ордена Манас, медалей «Трудовая доблесть» и «Данг», золотая медаль лауреата Нобелевской премии экономиста Леонтьева и многих других. У вас столько наград, столько заслуг для нашей страны Кыргызстан, поэтому хотел вас поблагодарить еще раз, что вы столько внесли пользы в нашу страну, в человечество. Спасибо вам большое, Баке. У меня возраст позволяет уже годы, наград даю еще много. Но здесь, видите, Байкеш, тут есть такая формула, вы сами знаете, умен не тот, кто долго жил, умен тот, кто много видел. Поэтому я считаю, что от того, что вам столько лет, это, конечно, не совсем основной показатель. Я думаю, что ваш вклад, ваши знания, ваши труды, я слышал о вас очень много, что вы пахарь, в хорошем смысле слова, что вы просто так, как говорится, не лежали, алмабыш озуматуш, пахали всю жизнь, правда же, Баке? Да, вот я сейчас вот так анализирую, вот так вот, чтобы месяц я сидел дома, такого, оказывается, вообще давно не было, еще с советских времен, когда когда мы в комсомоле или где-то в другом месте давали месячный отпуск, и так семьей на отдых. Это тогда, это было. Да. А вот в годы независимости, 29 лет, я, оказывается, практически, чтобы месяц сидел, и такого, оказывается, не было. И вот как раз-таки у нас составлены 10 вопросов, которые наши зрители, мы сделали отбор 10 вопросов. Если вы позволите, я буду вам задавать вопросы, и вы коротко, по минуте, по 2, если можно, озвучьте, потому что сейчас наша молодежь или не молодежь в том числе сидят в действительности, скажем, в уединении, прямо у них хорошая возможность есть изучать, смотреть, внимать профессионалов. Позволите, если я вам задам вопросы? Конечно, я рад ответить, если смогу, конечно. Да, вопросы, очень такие жизненные, все, я уверен, что вы сможете на 99,9%, это будет, я думаю, классно. Вы, в принципе, в частности, уже ответили на этот вопрос. Первый вопрос у людей был в большинстве своем: чем вы заняты на карантине, если можно, за 1-2 минуты? За 1-2 минуты? Я сказал, надо занялся упорядочением себя в первую очередь, да? То, что анализом, да? Что я говорил, что сделал правильно, что сделал неправильно. Сейчас я копался в своих документах, архивах, все ненужное выбрал, нужное оставил. Я знаю, что будет после. Открывали, конечно, разные бизнесы, в разных направлениях. Некоторые сейчас я не любил, потому что после коронавируса этими бизнесами
просто невыгодно будет. Да? Вот. Ну, не знаю, естественно, я там смотрю и художественные фильмы, вот, посмотрел старые оскароносные фильмы, вот, 50-х годов, 60-х годов, вот, просто великолепные фильмы. Потом Чингисхана посмотрел 30 серий, как вот, в 11-12 веке, как Чингисхан объединял эти племена. Вот, чтобы объединить только свои монгольские племена, ему понадобилось 20-25 лет, да? Вот я вот смотрю, да, вот межплеменные вот эти розни, да, вот в Монголии, и наши это межпартийные розни у нас, то, что происходит, да. Это у них происходило, а у нас вот в 21 веке, понимаете? Вот такие параллели, если можно посмотреть. А как можно сейчас объединить наши вот эти как раз таки роды, племена, партийные принадлежности? Как можно народ объединить? Вы согласны с тем, что наша страна, она не может развиваться, если мы все будем тянуть в разную сторону? По принципу лебедь в небо, щука в море, рак на сушу. Ну, я если скажу, что должна быть сильная рука, то многие, конечно, наши тоже могут сказать, нет, у нас же демократия сейчас, да. Но вот сейчас вот этот в принципе либерализма, когда была демократия, народовластие, вот это все, да, и то, что мы вот видим в течение 20 лет, вот эту партийную систему, да, партийная система-то она к чему хорошему не привела, когда у нас страна с такими, ну, только зачатками демократии начали вот по партийной схеме строить нашу страну, то очень много-то изъянов сейчас мы видим, да. Вот, а если посмотреть тут внешние там эти факторы, например, другие страны, Китай, Россия, ну тот же Казахстан, там страны там уже, ну там говорят авторитарными режимами, да, авторитарные, они как развиваются. А вот, скажем, с демократическими, либеральными принципами, они вот как у нас, например, остров демократии, мы получаем обратный эффект. И вот для восточных стран, например, вот для нас, я думаю, все-таки вот сейчас идет же дискуссия по президентское правление и парламентское правление. Я думаю, должно быть у нас президентское правление. Вот президентское, чтобы один человек отвечал за страну, за судьбы страны, за судьбы народа, да. И тогда, я думаю, а то у нас 30 лет, 30 премьер-министров поменялось. Президент остается, а козел отпущения премьер-министр. Я думаю, вот эта американская система, у нас, слава богу, сейчас один срок президентский, не раньше, как там 6 лет, там 2 срока, 3 срока там могли делать. А здесь 6 лет. 6 лет отработал человек. Я думаю, если он... Я думаю, от людей зависит, от людей, которые он... Если он горит за свой народ, за свою страну, я думаю, 6 лет отработает, и один отработает, чтобы... Я думаю, было бы лучше вот это правление. В этих таких современных реалиях, когда мир меняется с невероятно бешеной скоростью. Вот раньше, говорят, люди лет 50 назад планировали в среднем на 10 лет, и они понимали, что у них все будет стабильно. Отпуски, курорты, зарплата. Потом, в последние 30 лет с распадом Советского Союза, люди планируют в среднем на год, 2-3. Но сейчас, говорят, настолько мир быстро меняется, информационные технологии, современность, вот, постоянные изменения. Ваш опыт что вам подсказывает? Как вы думаете, через сколько лет Кыргызстан ориентировочно сможет объединиться и вместе идти к развитию, а не рвать, делить страну на куски? Это... Тимур, вот у меня в руках вот 2 книги, вот 50 лет, будущие 50 лет, вот, и вот новая книга 2019 года, вот это вот Юваль Ноэ Харари. Я вообще советую прочесть эти книги. Вот 50 лет, это вот в 2011 году, 9 лет назад было написано. Какой будет мир? А вот 2019 года, это бестселлер, да, вот, еврей, профессор написал. И то, что они прогнозировали,
прогнозировали вот в прошлом году, да, из-за коронавируса меняется вообще полностью. Вот. Мир показал себя таким хрупким, таким зыбким, да, наше мироздание. Вообще вот прогнозы сейчас делать очень дело неблагодарное. Вот после коронавируса все показало, как оно быстро может мир поменяться. В один миг. Я тоже вот смотрю сейчас, как кто прогнозирует, и нобелевские лауреаты, и наши экономисты, и эксперты, да, полная неопределенность, но одно однозначно, что мир поменяется после. Вот после коронавируса мировая экономика потерпит такое вот падение, рецессии, да, которое не было и в Первую мировую войну, и во Вторую мировую войну. И это изменения, вот эти потрясения, конечно, они окажут очень такое тяжелое влияние, сложное влияние на нашу страну, развивающуюся, молодую страну. Я буду говорить со слабой экономикой, да. И мы к этим предстоящим событиям должны готовиться вот то, что вот ты в своих встречах даешь какой-то оптимизм нашим людям, что нужно все равно, не откладывая, не опуская руки, мы должны готовиться и готовиться все, начиная от президента, заканчивая нашим рядовым фермером, да, рядовым бизнесменам, предпринимателям. Что мы должны сделать? Что мы должны сделать в первую очередь? Я думаю, мы, вот не дожидаясь, скажем, когда везде карантин завершится, не дожидаясь, мы должны уже возродить экономическую деятельность. Чем быстрее, тем лучше. Я вот смотрю Белоруссию, да, как Белоруссия, президент Лукашенко ведет себя. Я, дай бог, чтобы у него получилось то, что вот как он ведет себя. Дай бог, я очень хочу, чтобы у Лукашенко получилось, и в Беларуси она показала пример для всего мира, что можно, вот, если все это упорядочить в своей стране на какие-то нужные рельсы, я думаю, можно любую такую пандемию, там, эпидемию, любые какие-то риски, можно быть, в общем, победителями. Вот сейчас, я думаю, идет и война. Я думаю, они выйдут, если они будут победителями, то это будет страшный удар вот этому коронавирусу и страшный удар по тем людям, которые хотели что-то как-то, вот, например, с этим коронавирусом погреть свои руки, как говорится, да. Вот. И нам нужно, Кыргызстану нужно быстрее возрождать нашу экономическую деятельность. Поэтапно я сегодня слышал, президент там принял премьер-министра, спикера, и вот такое движение начнется. Я думаю, движение уже начать надо где-то с 1 мая. Это вот уже Казахстан, они же с 20 апреля начали движение, да? Да. 1 мая мы должны начать вот строительство, транспорт, грузоперевозки внутренние, ну, те, что поменьше, там, где там людей собирается. Прикосновения. Потом торговля, потом остальное. Ну, вот эти весенне-полевые работы, конечно, ни в коем случае не надо останавливать. Все это весенний день, говорит, вот, мы должны это вот краткосрочные вот все вопросы решить. Вопросы решить надо будет по малому и среднему бизнесу, чтобы налоговые льготы, налоговые каникулы, кредитные вот эти время, которые вот висит над предпринимателями, это нужно будет тоже облегчить им вот это вот. Потом открыть новые кредитные линии, чтобы вот сейчас идет волна этих мигрантов, которые возвращаются к нам, правильно, да? Теперь в первую очередь сейчас занять людей. Борьба с безработицей должна быть. Вот. Кто, например, организовывает рабочие места, им давать льготы. Вот кто знает, там, скажем, создает и столько-то рабочих мест, да, и где-то вот по критериям надо будет разбить, чтобы им
вообще вот сначала так обнулили, чтобы им вообще налоги не платили. Кто создает рабочие места? Вот такие вот очень ряд таких шагов, которые предпринимает наше правительство совместно с участием бизнесменов. Я вот смотрю, они как-то сами что-то делают. Нету таких встреч с бизнесом, послушать их, вот, чтобы они участвовали в этих принятии этих программ, этих вот новых дорожных карт по улучшению экономического положения нашей страны. И вот, думаю, принять нужно будет краткосрочные, среднесрочные вот эти шаги, чтобы как-то выходить из этого положения. Ну, естественно, конечно, мы должны с нашими соседями, вот, в первую очередь с Китаем мы должны вот это все вопросы решить, потому что у нас, сами знаете, с Китаем какая, да, там торговля идет, поставляющая вот, услуги, товары получаем из Китая, с Казахстана, с Узбекистана, с Таджикистана, вот с нашими ближайшими соседями мы должны пограничные вопросы быстрее, оперативнее решать. И делать все возможное, чтобы вот возродить нашу экономическую ситуацию, которая была до коронавируса. Я думаю, тогда мы что-то можем дать своему народу. Спасибо большое. Байке, у меня еще один вопрос. Насколько мне моя команда подготовила рынок Дордой, которым вы являетесь основателем, за что я тоже хочу вас поблагодарить. Пусть Аллах будет вами доволен. Вы дали очень много рабочих мест, и я знаю, что благодаря Дордою, то есть тому проекту, который вы запустили, очень много людей, тысячи, десятки тысяч людей стали обеспечивать, может даже сотни тысяч семей за этих 20-30 лет. Сколько, кстати, рынок уже существует, который вы основали? 9 лет. Уже почти 30 лет. И за 30 лет у вас, вот у меня есть такая статистика, то согласно исследованию Всемирного банка, был ваш рынок, который вы создали, был признан самым успешным социально-экономическим проектом за всю историю независимости Кыргызстана. Какое значение имеет для вас это признание, Байке? Ну, это вот независимые же эксперты, которые здесь они работают, да, они и у нас не спрашивали, они у правительства, наверное, не спрашивали. Это просто независимая оценка. И мы, ну, так получилось, как говорится. Но Дордой, конечно, имел такой мультипликативный эффект, да? Дордой потянул многие отрасли, правильно, да? Вот тот же строительный бизнес, который вот построен в Бишкеке, да? Где-то больше половины, да? Вот, не больше, очень много там этих дордоевцев купили эти квартиры. По себе знаю, у меня их очень много, да. Вот, скажем, кто первую закалку получил Дордоя, они осваивать начали рынки России и Казахстана, да? Во всех крупных городах этих двух стран находятся наши воспитанники Дордоя, получившие первую там школу, да? И там они вот там они развивать начали, и потом вот мигранты у нас, да, вот у вас строительный бизнес, и сколько этих у вас, да, покупают квартиры. Многие уезжают туда, чтобы потом купить квартиру здесь, в Кыргызстане. Ну, в первую очередь, конечно. И вот остальные, не будем говорить, там, вот строительный бизнес, легкая промышленность, которая вот и то, что там обменщики, там таксисты, там вокруг, которые крутятся, это десятки тысяч людей, которые вот у нас задействованы в Кыргызстане. Около 600 тысяч в каждом ауле, в каждом селе люди приезжают, отовариваются через Дордой, и вот это вот такой мультипликативный эффект. И то, что какой-то маленький слой нашего среднего класса, средний класс, вот появление среднего класса в Кыргызстане, конечно, тоже большой весомый вклад наших дордоевцев, потому что этот слой, да, у нас маленький еще слой, такой тонкий слой. Да. Если, скажем, средний класс у нас был бы еще развитие, да, то был таких потрясений, как в 2005 году, как в 2010 году уже не было бы, правильно, да? Такого протестного электората. Сейчас кто на Дордой работает, они держатся за свои места, они держатся за свой бизнес. И вот этот эффект, который они носят для Кыргызстана, я думаю, очень
имеют солидный вес. Спасибо большое, Баке. Пусть Аллах будет вами действительно доволен. Это вы прям сделали примером и очень большую школу дали, в частности, большинству слою населения. Спасибо вам, Баке. У меня следующий вопрос, Баке. Как вы мотивируете свою команду, имея такой большой опыт? Какие инструменты, какие книги, какие направления бы вы посоветовали нашим зрителям, которых сейчас у нас около 1500 человек смотрят одновременно, а за весь прямой эфир наш с вами в среднем нас увидит 15 тысяч ориентировочно человек. Поэтому в среднем за этот эфир, я прогнозирую в среднем, может, 10 или 15 тысяч человек. Как вы думаете, подскажите, как вы мотивируете, чему вы обучаете свою команду? Что бы вы посоветовали нашим, как своей команде? Представьте, что мы все ваша команда. Ну, знаете, да, вот я думаю, что то, что мы имели раньше, вот эти инструменты для ведения бизнеса, да, некоторые моменты уже устаревают. Даже вот показывают прогнозы, вот ближайшие там 20-30 лет уже около 50-60 профессий просто отомрут из-за цифровизации, новых методов IT-технологий, правильно, да? Сейчас да. Это искусственный интеллект, роботизация, онлайн-торговля, да? Вот эта онлайн-торговля, которая вот ведет уже где-то по миру, где-то 20% уже онлайн-торговля. У нас где-то, может быть, мизер еще там 2%, да? Но это будет наступать, оно идет. И мы должны быть готовы вот к этим изменениям. Готовы к этим изменениям. И то, что вот, скажем, вот в образовательной системе мы сейчас будем делать упор на подготовку IT-специалистов, айтишников. Вот в этом направлении мы ведем переговоры и с французской школой 42, и с Кембриджским университетом в Англии, и в Южной Корее. И вот эти все специалисты, и Индия, да, вот они все специалисты готовы, чтобы вот вот этот год будет подготовительный, но со следующего года у нас будет очень такой серьезный институт по подготовке айтишников, чтобы, вы знаете, мы вот говорим о цифровизации, да, а специалистов не хватает, правильно? Специалистов нет, особенно вот в регионах. Они, говорят цифровизацию, и специалистов нет, и финансирования нет. А весь мир к тому идет, а мы должны отставать. Если вот так вот судить, как наши ребята, там, люди выступают на местах, чтобы вот никого не надо, никаких инвесторов не надо, того не надо, этого не надо, тогда мы должны вернуться просто в 19 век, в эпоху феодализма, и жить в юртах и пасти скот. Но мы же живем в глобальном мире, правильно? В глобальном мире глобализация. Но глобализация тоже показала свои минусы, что сейчас вроде глобализация, а все закрылись в национальных квартирах, закрыли все границы, правильно, да? Но все равно к этому идет это все дело. И мы должны в IT-технологиях, я хотел бы ребятам нашим подсказать, чтобы вот именно искали там IT-технологии. Естественно, вот наши ребята, многие, все хотят стать, раньше хотели, помнишь, юристами, экономистами. Юристы и экономисты. Сейчас вот каменьки, да, юристы и экономисты. Нам вот не хватает инженерных, технических этих специалистов в Кыргызстане, инженерно-технических, которые что-то могут сделать в энергетике, там, где-то вот механики, да. Вот в этом направлении мы должны тоже вот двигаться, инженерно-технические работы. Потом вот эти наши называются ПТУ, да, до сих пор я говорю, наверное, ПТУ, да? Да. Вот эти специалисты, краснодеревщики, каменщики, столевары, там, сварщики, вот это все никто не отнял. Вот, например, вот в строительном бизнесе, да, сварщики, да, например, самая такая, да, первая профессия. Вот в этих направлениях, я думаю, вот нужно будет двигаться. IT-технологиях, инженерно-технические работники и, главное, ремесленники. Какое-то ремесло надо иметь, да? Ремонтировать компьютер, там, установить радиатор, там, у которого вечные вот эти, да, профессии. От этого никто, этот мир не отказывается.
но есть, которые вот конвейерочные, да, вот эти линии, там будет уже работать услуги, например, будут уже работать роботы. Вот. В этом направлении, я думаю, в таких направлениях, я думаю, нужно будет искать свое место. Супер. Позвольте следующий вопрос. Спасибо. Вопрос. Какими критериями должен обладать, по вашему мнению, вот если бы вы дали рекомендацию своему сыну или своему внуку, там, 20-летнему, какими критериями он должен владеть, по вашему мнению, ваш совет? Вот прям, я не знаю, пунктуальность и так далее. Пошло. Чему учиться людям сегодня? Какие больше читать книги? Именно по каким критериям? Ценности. Расскажите, какие ценности вы бы рекомендовали? На двух примерах, да, то, что я даю воспитание родительское, это одно направление, правильно? То, что я своим примером, там школы, там окружение, там среда, вот это все это остается. Но, например, я сыну и дочери даю вот такой совет. Я хочу, чтобы она стала юристом международной права. У нас, я думаю, очень маловато, чтобы, может, они в судах работать, там где-то еще. Но международников, именно правоведов, которые могли составлять такие договора, например, например, да, какие договора мы подписали, и что мы в конце получили, какой договор, правильно, да? Вот, чтобы юристы-международники, вот именно там в бизнес-плане, да, чтобы они правильно составляли. Я вот хочу, я ей говорю сейчас на 10 классе, и вот посмотри, если хочешь стать юристом-международником, не ориентируйся, что ты будешь судьей работать или там где-то там прокурором. Нет, именно вот грамотным таким вот правоведом, международником. Вот. Это профессия, отлично, да. Дочери. Сыну, например, где-то уже в 8 классе, он меня спрашивает, да, вот, кем вы меня посоветовали. Я говорю, ты вот изучи, говорю, досконально, вот он начал изучать это досконально, логистику. Егор, представляешь, логистика у нас, логистика во всем мире, она поставлена, как поставлена, например, в Европе, там логистические центры, да. А логистика, например, в России, оказывается, всего 5% специалистов. А в Узбекистане, вот, например, они поставляют там с поля, например, доводят до Москвы фрукты, овощи, да, всего 3% грамотных имеют логистическую грамотность. Расскажите людям, что такое логистика простыми словами, в 2 словах, чтобы люди знали. Не все знают, что такое логистика. Логистика, вот, например, фермер вырастил урожай. Да. Например, клубнику, да, будем говорить. Вот, например, в Казахстане или там у нас в Кыргызстане клубнику, да. Клубнику нужно будет довести до Москвы. Там цены другие, правильно, да? А мы как? Клубнику загрузили и повезли. И где-то там у нас на казахской границе остановили на 2 дня. Все, там, в общем, за свой страх и риск, да, огородами там они, ребята, везут, везде платят, везде вот это все. Вот, например, это логистика, это провоз товаров или услуг от точки А до точки Б. Производителя до потребителя. Вот. Правильно, вот от производителя до потребителя. Производителя до потребителя. И вот, чтобы грамотно, вот, например, всю эту клубнику вырастить, уже это логист занимается. Какой сорт, например, в Волжской области и какой сорт в Баткенской области. Логист приходит, говорит, у меня на рынке будет вот такой вот сорт клубники будет у вас брать. Вот это вот, пожалуйста, выращивайте. Вот вам деньги чтобы вы могли там купить семена, посеять, и вот уже весной мы осенью придем, летом придем, берем ваш урожай. Вот вам тара, палеты, да? Тару дает, какой тары, потом какие фуры, которые вот грузовики должны приезжать. Вот как она будет грузиться,
вот, упаковываться, калибровываться каждая клубника. И где она должна храниться? Сколько фурах, сколько, например, доезжает до границы Казахстана. Если до границы Казахстана доезжает, она портится, не портится, в каком состоянии. Если она будет портиться, то на границе с Казахстаном должно быть построен логистический центр. Это холодильник. Это холодильники, там с определенной температурой, определенными, там, скажем, мощностями, да? Вот эти там для яблок, для всех, да, для всей продукции. Потом она хранится, а потом она довозится, когда, может быть, в ноябре месяце, или в декабре, или в январе месяце. Это тоже вот логично все подсчитывает, а потом это уже такой первосортная клубника, например, попадает, например, в январе месяце. Это клубника, которая стоит там, летом 100 рублей, она будет 1000 рублей в январе месяце. Ну, я так образно говорю. Логистика, вот, грузовиком, там, поездом, самолетом, кораблями, там, да, проходами. Вот это все это логистика, наука. Этой науки мы вообще практически мы не знаем. Ну вот, например, наши братья Дунгане, да, за свой страх и риск где-то там что-то делают, они там в Москве там говорят, товар привезите, там, или морковку, да, они привозят, говорят, слушай, этот морковку у тебя наш этот метро не примет, или пятерка не примет, у них вот такие вот стандарты. Вот эти все стандарты, она вот, логистика, она там обучает.